Вы не хотите мне платить за доставку? Подожди. Вам было записано, написано. Доставка и подключение не входит в стоимость. Это не было оговорено. Это было оговорено заранее. Нет, это не было оговорено. Вы не хотите платить за доставку и подключение. Вот машинку. Доставщик обещал Вот мне машинку. насрать Мы и подключили машинку. нагадить мне под дверью. Вы не Вот хотите так. платить за доставку и подключение. Всё, это отправляется сейчас Где в доку. основания Всё, есть? иди. Иди. Так, подожди-ка, дайте мне Так. то, что